2, 3. 1, 2, 3. 4. А, ковбои какие-то. Опа. А, блин. Нежданчик, нежданчик. Вестерн, вестерн. Вот это интересно, чувак. Что? Нормально поприветствовал своего друга. Я теперь также буду со своими друзьями здороваться. Я уже готов этому видосу пятнашку поставить, чувак. За чисто за креативность. Да, вестерн, вестерн. Улито! Я обожаю вестерны просто. Леша, что за стиль музыки это такой? Улито! Ну правда, раньше таких не было татуированных. Ну типа рэп, я так понимаю. Ну да, это рэп. Нормально. Ну она тебе скажет. Сцена. Сцена из какого-то фильма. Хуя! Как хоть так зазраться? В жопу ему прям. На. Нет, ну кулон может быть, а кулу это жопа по-испански. Это ты где выучил? Джамп! Я так и не понял, они пришли... Вчера паркурчик. О, еще один. Сейчас вестернский такой мотив. Ничто его не может остановить. Оу, цыпочки. Ну, это типа проститутский дом, да? Ну, бордель. Улито! Запрос начинается. Подожди, давай. Охуеть. Они, наверное, охотники за головами. Мне, кстати, напоминает на игру Red Dead Redemption. Да, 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 да. Слышал, да, про такую? Ага. Я прошел, обалденная. Классная игрушка. Погоня, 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 погоня. Всех. Все, короче, история закончена. Много было, много. Интересно, да, развязано. Такой, знаешь, Чак Норрис похож. Улито! Чак Норрис. Кулон, кулон. Такой slow motion. Ничего, стреляет. Подожди, что-то не понял. Это последнее осталось. Ты поднишь? О, убили. Как-то мне хочу быть. О, это прям как фильм от Тарантино. Хуя, вообще классно снято. Супер, супер, просто. Как будто мини-фильм какой-то. Вообще... Я пытаюсь вспомнить какие-нибудь слова на испанском языке. Типа, что круто, типа... Но почему-то мне на ум приходит только белиссимо, но это итальянский язык. Интересно, как это знать. Я, если честно, немного знаю на испанском языке, но он очень крутой на самом деле. Я только знаю... Vamos amiga, que pasa amiga. Que pasa, Holmes? Que pasa. What's good, Holmes? Или еще, ну, да. Или еще пута. Да, пута, вато. Вато. Карналь. Знаете, как они еще говорят, эй, такие, знаешь, типа на районе там, типа, эй, Холмс. Эх, там, чоло, гангстеры, там все дела, короче. Чолос, чолос. Чоло. Эй, блин, круто вообще. Вообще, мини-фильм чисто сняли, вестерновский. Обожаю каникулы в Мексике. Да, каникулы. Вообще красавцы. Прям приятно очень было смотреть и вообще. Блин, это... Кстати, ставьте пальцы вверх. Те, кто играл в игру Red Dead Redemption, это очень крутая игра. И мне сразу просто вспомнилась она, когда я играл в это. Йоу, чуваки из Мексики. Салют, девчули, всем привет, салют. Красавчики, всем much love from Russia. Кулон, кулито, вино, куно,
que eres copión. En el beat porque te falta flow. En la vida por ser un mamón. En la calle porque eres culón.